Катя Осадча, киянка у третьому поколінні. Я народилася, навчалася і працюю тут у столиці України. Де б я не була на Канському кінофестивалі зі зйомками чи на тижні моди у Нью-Йорку, я завжди пишаюся представляти мою рідну єдину Україну. Я щороку відпочиваю в синому Криму багато разів на рік буваю у Донецьку, Харкові, Львові, Чернівцях, Одесі. І погодьтеся в нас найгарніші міста у світі. Давайте берегти нашу единую Украину. Я Михаил Саакашвили. Я э, родился в Грузии, в Тбилиси, а он учился э, в Державном университете на факультете международных видосов. Я жил во многих странах очень мира. Я хочу засвидетельствовать, что Украина самая открытая, самая толерантная страна по отношению к людям других этнических происхождений. Здесь никогда тебе не напоминают, что ты чужак. Здесь для тебя открыты. Здесь не имеет значения, какого ты происхождения, на каком ты языке говоришь, если ты уважаешь Украину, если ты э, любишь эту страну. Любой намек на раскол Украины, он только может выйти из нее. Он настолько противоречит всему, что представляет эта страна. Единый организм из всех этнических групп, просто модель существования и пример для всей Европы. Я думаю, что будущее Украины – это единая процветающая европейская страна. Но мы всегда должны укреплять единство, мы всегда должны думать о том, что Украина будет единой, и она будет единой. Я в этом не сомневаюсь. Я Василь Веростюк. Я народился и вырос в Ивано-Франкиску, и уже больше десяти лет проживаю в Киеве. Тут я одружился, тут народилися мои дети. Я був капітаном збірної України, богатирів, яка чотири рази виборола звання Найсильніша нація планети. Хлопці в нашій команді були з різних регіонів України, з півдня, півночі, сходу, ну і, звісно, заходу. І я зрозумів, що тільки разом ми можемо бути сильними. Українці, давайте будемо разом, тому що разом ми сила. Я Анастасія Приходько, я співачка. Я народилася у Києві. А моя донька родилась в незалежній державе Украины. Я хочу, чтобы і Захід були разом. Я хочу, чтобы наши дети ростали в единой державе Украины. Я Дмитрий Гордон. Я родился в Киеве. У меня очень красивый город. Я его очень люблю. И страна у нас от Львова до Луганска. Очень красивая. И мы ее очень любим. У каждого из нас одна мама и одна родина. Одна страна. Давайте ее любить и беречь.